В Якутске продолжается работа по внедрению на территории города аппаратного комплекса «Безопасный город». Это система видеонаблюдения, которая обеспечивает круглосуточный контроль. Камеры позволяют распознавать номерные знаки автотранспортных средств и лица прохожих. МВД России Якутска совместно с окружной администрацией города Якутска с 2008 года в рамках реализации программы «Безопасный город» на территории Якутска установили 121 камеру наружного наблюдения. Система способна распознавать лица и сравнивать полученные фотографии с полицейской базой, тем самым устанавливать лиц, находящихся в розыске за преступление. Буквально недавно, в мае месяце, нами раскрыты грабежи, которые совершались в городе Якутска магазинов. Это серия грабежей шли. Вот этих лиц помог вычислить АПК как раз «Безопасный город». Основа, когда мы уже вышли на этих преступников, это вышли мы на них через видеокамеру, установленную по безопасному городу. В части города, где они должны были появиться, и мы вышли на след и конкретно их обезврежили. Был еще один момент. Женщину ограбили, когда она возвращалась домой. Ее проследили трое молодых людей. Потом, когда она входила в подъезд, ее ограбили. Сумку отобрали, все эти моменты. Когда скрылись, были даны ориентировки, и по видеокамерам буквально шли по ним, вычислили их, и вплоть до проследили их до того дома, где они проживают. Вот даже до такой степени. А потом, там уже отдела техники, конкретно мы их установили и сразу задержали в том доме. Вот такое прекрасное раскрытие было с точки зрения и помощи видеонаблюдения. На данный момент камерами видеонаблюдения охвачен центр и ряд отдельных микрорайонов города. Подобные камеры должны появиться в торговых центрах, магазинах и жилых домах. Эта программа «Безопасный город» будет продолжена. С 2017 по 2022 год она действует. Ежегодно будет предусматриваться финансирование. В целом для нашего города обеспечение безопасности является основополагающим направлением. В каждом городе должен быть тот уровень безопасности, который комфортен для населения. И население должно знать, что оно находится в определенных условиях, так скажем, защиты. Да? И видеонаблюдение – это самый действенный способ. Сейчас начат 11-й этап внедрения системы, в рамках которого в промышленном округе было установлено 10 камер видеонаблюдения и система «Гражданин полиции». Администрация берет установку видеонаблюдения. Это в общественных местах, площадях, скверах, улицах, центральных улицах. Поэтому я еще развитие видеонаблюдения вижу еще в двух направлениях. Это сами хозяева, например, торговых центров, магазинов. Они должны тоже устанавливать у себя видеонаблюдение, чтобы сохранить свое имущество. Вот это одно направление. И третье направление, например, это когда сами хозяева, например, жилых домов, в лице ТСЖ, управляющих компаний, тоже должны устанавливать видеонаблюдение, желательно бы, конечно, которое будет выведено на управляющую компанию или ТСЖ. Сама установка только стоит немножко дороже, а само обслуживание, это вводится в квартплату, например. И тогда тот дом, в котором будет установлено видеонаблюдение, будет в безопасности. С точки зрения жителей скинутся, например, видеонаблюдение во всех подъездах, а внизу консьержка сидит, наверное, в этом доме кражи не будет, правильно? И все ситуации, которые будут, оперативно будут переданы полиции, и полиция будет приезжать сразу. Аппаратно-программный комплекс «Безопасный город» – это комплекс систем управления, призванный обеспечить жизнь и деятельность населения всесторонней защитой от потенциальных угроз. Это не только криминал. Сюда же можно отнести чрезвычайные происшествия – природные, техногенные и экологические.